Я служитель Німецької і молодичної літературської церкви України. Якщо ви не проти, я перейду на російську мову. Поясню чому, Тому що присутні деякі колеги, які розуміють російську мову. Я Дякую. Я служу в церкві, которая знаходиться в 100 метрах от адміністрації президента України. І це одна із причин, чому ми там, з перших хвилин участвуем в, в цих этих Начну свое выступление с небольшой цитаты. Мартин Лютер сказал, что крестьянин, крестьянин, который занимается удобрением поля в будний день, так само духовен, как пастор во время воскресной проповеди. Почему я об этом говорю? Для меня не существует какого-то радикального разделения между вот обычной будней жизни человека и посещением воскресного богослужения. Люди, которые работают у нас в парламенте, в администрации президента, занимают какие-то руководящие должности, если они осуществляют свою деятельность в рамках низких заповедях, то они также исполняют волю Божию. Как люди, которые являются подчиненными, так и люди, которые являются начальствующими, они все должны быть подчинены закону Божьему. Мы знаем, что существуют определенные точки зрения, что такое Божий закон, как его нужно исполнять. У меня есть цитата из Священного Писания, которая, на мой взгляд, очень хорошо подходит, чтобы объяснить, для чего нужен закон. С точки зрения лютеранской церкви это называется первым применением закона Божьего. Мы знаем, что закон хорош, если пользоваться им правильно. То есть, основная, что закон предназначен не для добродетельных, а для нарушителей закона и возбудителей порядка. Для непочтительных и грешных убийц, отцов и матерей, человека убийц, развратников, уже ложников, работорговцев, обманщиков, уже свидетелях и всех тех, кто поступает противно благотворному учению Божьему. Согласно моему представлению, Божий закон это то, что связывает и не дает выброс э, больших преступлений. Наше общество он обязывает людей, даже которые не верят в Богу, поступать по определенным правилам, поступать по морали. Э, вначале э, я хотел бы сказать, что я представляю также нашу церковь во всеукраинском совете церкви. В конце ноября вы с нашим епископом были на встрече очередной, которая была с Министерством культуры. И вот э, очень много священнослужителей тогда высказались э, по поводу печальных событий во Врадиевке, это Николаевской области, где органы правопорядка изнасиловали человек, женщину, убили человека, и мы говорили о том, что те самые люди, которые обязывают нас исполнять Божий закон, э, сами его регулярно переступают, думая о себе, как о неких небожителях, которые могут делать что угодно в этой стране. Соответственно, мы предложили такую инициативу. Давайте мы будем более интенсивно вести духовно-посвятительскую работу в нашей стране, в органах правопорядка. Все соглашались, говорили, да, это замечательная инициатива. На следующее утро... В общем, Роси, да? да, это было конец ноября. И что интересно, буквально через сутки я зашел в Facebook и увидел, что мой близкий друг, вывесил фотографии с прологим черепом, это был христианский музыкант Кэтрин Лагуанина, которая христианская группа. И с этого момента наша церковь отреагировала довольно жестко. Мы сделали публичное заявление от епископата на уровне общин, и мы сразу включились в жизнь нашего общества не только словами, но и активно в социальной сфере. Мы открыли двери нашего храма, мы также поддерживали ребят, которые служат на лотовом И я здесь присутствую по той причине, что я уверен, что Божий закон должны соблюдать все люди. независимости зависимости от их ранга, от их сана, эти люди должны, если они не раскаиваются, совершают определенные злодеяния, они должны или уйти в оставку, или вообще сесть в тюрьму. Это моя точка зрения.